Вы знаете, вопрос достаточно непростой. Начнем с того, что одно отнюдь не исключает другого, но если все-таки мы подозреваем кашель аллергического характера, то прежде всего это внимательное изучение жалоб пациента, это изучение анамнеза. В анамнезе мы можем выявить наличие каких-то аллергических заболеваний, это может быть проявление сенсибилизации, повышенной чувствительности к определенным круглогодичным или сезонным аллергенам. Обязательным в данной ситуации является аллергологическое обследование пациентов, для чего могут быть и должны быть использованы кожные пробы на аллергены, это скарификационные, ПРИК-тесты, внутрикожные пробы, либо лабораторные, определение лабораторных уровней общего и аллерген-специфических иммуноглобулинов Е. В такой клинической ситуации, конечно, есть смысл в проведении спирографического исследования функций внешнего дыхания с помощью специальных аппаратов, называемых спирографами, и расширяет наши возможности в диагностике аллергического характера кашля применение спирографических функциональных проб, тестов с бронхолитиками, либо и ингаляционных провокационных тестов, бронхоконстрикторных так называемых тестов.